І у нас зараз на дроті є на телефоні Олег Калінін, прес-секретар Маріупольської міської ради. Є? Е? Олеже, добрий день. Чи чуєте ви нас? Да, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про е, деталі, власне, що, що відбулося у Маріуполі сьогодні вночі, і чи дійсно це можна кваліфікувати як теракт, чи, можливо це. Выпадковость, или это, возможно, какой-то запрещенный да, заход? К сожалению, сегодня в 0.40 утра на переводе железнодорожным на 1260 километре неизвестным совершен подрыв железнодорожного моста через речку Кальчик. В результате повреждена опора моста. Одна форма рухнула, терма рухнула, другая заисла над рекой. Движение поездов в район Мариупольского железнодорожного вокзала и морского торгового парка временно приостановлено. К счастью, жертв там нет. Оперативно создан городской штаб в составе представителей городской власти, прокуратуры, правоохранительных органов для принятия адекватных мер по ликвидации этих последствий. И, конечно же, выяснение причастных лиц. На сегодня поезда и электрички, которые следовали до станции Мариуполь, временно следуют до станции Тартана, откуда нами организована доставка пассажиров автобусами до Мариуполя. Кроме того, хочу вас проинформировать о том, что, вероятно, была ночью еще одна попытка диверсии, еще на одном мосту в Ильичевском районе. Обстоятельства мы сейчас выясняем. К сожалению, там есть один погибший, один раненый. Идет следствие. Также хочу вас проинформировать о том, что в 8 утра городской голова провел экстренное совещание, на котором Юрий Хагубей поставил нам задачи провести работу с жителями, с нашими сотрудниками по усилению бдительности. Потому что мы сейчас живем в таких, таких условиях, что не последний, вероятнее всего, это будет теракт, к сожалению. Мы призываем всех жителей, всех бдительными все, все сообщать о всех подозрительных лицах, обнаруженных подозрительных предметов в милицию и в штабы гражданской обороны. Спасибо. Спасибо. Mm -hmm.